Доброго дня, друзья! Мы с вами уже говорили про нос, как вылечить надоевшийся насморк, как справиться с ушной болью, и сегодня мы переходим к горлу. И если про уши это не такая распространенная проблема, например, как сопли или кашель, то как раз горло это будет такое завершение нашего небольшого цикла. Ухо, горло, нос. Да, как раз время такое, когда будут вот эти информации, это знания, они наиболее актуальны. И тема горла, она более обширна, потому что, что мы делаем с носом? Мы делаем ингаляции, закапываем в нос, да, как-то помогаем себе, профилактируем. То кашель, он может, и болезнь горла, он может быть и сухой, и влажный, и ангина, лающий кашель, пневмония, в общем, все, что хочешь. И когда только-только есть какие-то первые признаки, вот как раз нужно именно в этот момент использовать эфирные масла. Сейчас я вам расскажу разные методы, разные рецепты, как вы можете помочь себе. И такой превью маленькое сделаю. Недавно написала девушка, я, наверное, вставлю где-нибудь, тут может быть фотографии ее, скрин, где она говорит о том, что у ребенка начался кашель очень часто, и первая ее мысль была, что делать, вызывать скорую или быстрее делать ингаляцию с пульмикортом. А пульмикорт, я знаю, что его многие педиатры прописывают. Когда человек, например, не может откашляться, и кашель, постоянно такой приступы кашля, но у него есть у пульмикорта очень большой недостаток, что он оседает в легких. Так вот, эта девушка, она решила взять ситуацию в свои руки и использовала эфирные масла. Тем временем пошла развозить тот самый ингаляцию с этим пульмикортом, и эфирные масла помогли. И таким образом она очень удивилась, это мягко сказано, как она удивилась, использовав эфирное масло Бриз-смесь. Ребеночек спокойно стал дышать, и приступ кашля прекратился. Если вы почувствовали какие-то только первые признаки недомогания, если вы мама, вы знаете своего ребенка, если это небольшие подкашливания, если там что-то шмыгнул носом, там чихнул, вы уже знаете определенно вот эти маленькие звоночки, поэтому начинайте действовать прямо сейчас. Я помню, когда я была студенткой, в принципе, все мы, и мои подруги, друзья, горстями жевали эти всякие холс, стрепсилс и так далее, рассасывали как леденцы. Но мы помним, что это не просто конфеточки, в которых много сахара, а в которых очень много тех веществ, которые, не то что нам не помогают, а на самом деле вредят нашему организму. Поэтому что мы делаем? Мы берем противовирусную смесь, которую мы делаем с эфирными маслами, и обильно используем ее каждые 2 часа. Мажем на стопы и на линию позвоночника. И напоминаю для новичков, что такое противовирусная смесь. Это мы берем 5 эфирных масел, берем 10-миллилитровый ролик. Сейчас я, кстати, его принесу и покажу, он мне все время под рукой. Здесь 10 миллилитров, вот этот флакончик. Здесь я беру по пару капель масла орегано, ладан, масло иммунное, это унгар, смесь. Здесь лимон и чайное дерево. И осенью, зимой я использую обычно 1-2 раза в день. Утром наношу на стопы и вечером на стопы, можно на позвоночник. Если же вот эти звоночки появились, тогда мы усилим, мы не 2 раза в день наносим, а чаще. И когда уже, не дай бог, заболевание разыгралось во всей красе, то 1,5-2 часа, каждые 1,5-2 часа. И помним, используем эфирные масла и обязательно пьем воду. Выходим, можем, если горло заболело, конечно же, и в качестве профилактики наносим на шею. Каждый уже, конечно, делает свою какую-то модификацию, что-то добавляет, что-то убавляет, но я говорю про 5 масел, которые мы с вами разбирали, я делала обзор на 10 масел эфирных. Сейчас я не буду говорить, почему в этой смеси они используются, посмотрите еще раз.
Поэтому здесь такая собралась синергия, мощная синергия природы, которая поможет быстрее вам дать ответ, иммунный ответ вашего организма на все бактерии и вирусы. Так как у нас в организме все взаимосвязано, поэтому мы подключаем еще помимо горла, мы смазываем, можем и нос также, можем, если в прошлом видео было про отит, если есть проблемы с ушами, сразу начинаем еще и уши. И бегом полоскать горло. Мой совет: полощем солью, и туда капаем соль, берем стакан, там, кружку вашу, да, или стеклянный стакан, не пластик. Тогда берем, насыпаем туда чайную ложку соли, или это 3/4 ложки соли, капаем туда 1 каплю чайного дерева и полощем как можно чаще. Будет эффект лучше. Если каждый час, это вообще просто идеально будет. Если вы чувствуете, что прям вообще болит все, чередуем чайный онгард, и тогда вообще результат будет очень хороший. Я знаю, что многие используют такую смесь сода плюс соль, и я спросила у 2 разных лор-врачей, они мне сказали, что соду не рекомендуется использовать. Говорят, ну хотите, можете соль. Если мы берем, например, воду и капаем туда эфирные масла, но это не совсем будет хорошо, потому что нам нужен какой-то эмульгатор, поэтому я беру соль. Если у вас есть хороший мед, вам его не жалко, вы можете в мед капнуть эфирное масло, размешать его в воде и тоже прополоскать таким образом горло. Кстати, сказала про всякие леденцы аптечные, но у доTERRA тоже есть очень хорошие, это бриз, они есть на российском рынке, а есть еще леденцы онгард. У меня дочка, она берет вот эти бриз и таскает в садик свой, она берет косметичку, но там никакого химоза нет и даже сахар рафинированный, поэтому они очень классно будут тоже поддерживать респираторную систему. Еще очень хороший вариант для взрослых, а также деток постарше, точно не детсадовского возраста, и им хорошо и полоскать, если умеют, то вообще класс. Итак, рецепт для взрослых. Мы берем, если болит горло, берем, капаем каплю эфирного масла на палец, и смазываем, открываем рот и смазываем там себе горло. Онгардом, конечно, пожестче будет, потому что там горячие масла, это гвоздика, корица, они могут пощипывать. Или чайным деревом, очень даже комфортно. У меня супруг прям берет, рот открывает и себе из бутылочки капает онгард. Ну, это такой хардкорный метод, но очень эффективный. И у меня муж такой говорит, мне вообще отлично. Ему бывает на работе некогда, где он там будет полоскать, переговоры, все дела. А так онгард закапал, если есть какие-то признаки. И он говорит, что ему помогает очень эффективно. Такой способ. Еще очень хорошо полоскать горло с шалфеем, с анисом. Ну, аниса у нас в доTERRA в чистом виде нет, но зато он есть в смеси для пищеварения Dajizen. Поэтому еще вам такой, это уже получается 3-й рецепт, как можно полоскать Dajizen плюс лаванда. Лаванда очень хорошо успокаивает кашель и вот это все раздражение, поэтому по капельке Dajizen, лаванда, и тоже можно так полоскать горло. Что мы делаем с самыми маленькими, самыми крошечными? Это деточки до года. Там мы используем мономасла, это ладан, лаванда, можете взять в ролике смесь спокойствия, можно ее тоже наносить на грудную клетку. И, конечно же, онгард, орегано мы стараемся не использовать для малышей. Давайте сейчас перейдем к разным видам кашля и как с помощью эфирных масел можно себя поддержать. Я уже говорила, что при сухом кашле можно использовать, очень эффективно использовать лаванду плюс Dajizen в разведении, и для малышей это тоже подходит вариант, но мы берем больше базового масла и наносим это несколько раз в день, там 5 можем раз в день. Если есть какие-то приступы, лаванду, кстати, можно капать и на язык в чистом виде. Лаванда, капайба, они очень хорошо работают вообще с такими с признаками, с приступами кашля. Капаем прямо на язык, но, конечно же, только после 6 лет взрослым, да, малышам мы не пользуемся. Если сухой кашель, также есть такой рецепт, как бриз, ладан и сибирская пихта. Вообще все хлоники, они очень хорошо для бронхолегочной системы. Если это лающий кашель, то очень хорошо будет использоваться тимьян, майоран
и чайное дерево. И вообще тимьян и орегано — это очень сильные масла, антибактериальные, антимикробные. И у тимьяна у него больше процент тимола и карвакрола, то у орегано наоборот, да, то есть карвакрола больше, а тимола чуть меньше, поэтому они очень такие мощные масла, но, конечно, очень горячие, и стоит их так с осторожностью для малышей или больше разводить. Ну, деткам до года, наверное, все-таки даже до 6 лет не особо рекомендуется. Но тоже, опять же, сами смотрите, если, например, вообще уже грозит какими-то серьезными таблетками, то, наверное, все-таки орегано в хорошем соотношении с тимьяном обязательно нужно попробовать. В любом случае, мы, опять же, используем противовирусную нашу смесь, которая состоит из 5 масел, я про нее в самом начале говорила. Мы полощем горло, то есть мы делаем такой обильный удар против микробов. И лучше мы предпримем вот эти все действия, много этих действий с помощью эфирных масел, с помощью такой поддержки для организма, чем мы будем ждать, пока это все перерастет еще в какой-то более плачевный вид, плачевный масштаб бедствия увеличится. А еще я советую вам пить теплое питье, конечно же, кто-то может заваривать смородину, малину, я люблю клюкву, бруснику. Можно пить также молоко, теплое молоко с ложечкой топленого масла, ну или сливочного масла, мне нравится топленое молоко, и гвоздику в том числе, можно добавить чуть-чуть там щепотку черного перца, можно имбирь. То есть куркуму обязательно и ложечку натурального меда, только не прям в горячущее молоко, а в теплое молоко, чтобы свойства меда они все-таки не потерялись. Можете еще на мед капнуть капельку куркумы, эфирного масла куркумы и эфирного масла гвоздики. Это прям вообще бомба, будет классно. А еще я делаю такую тарелочку, беру туда бруснику. У меня есть не замороженная, водой залитая брусника. Если у вас нет такой свежей брусники, вы можете взять замороженную, разморозить ее, добавить туда мед, много куркумы, обязательно гвоздику. Также мы можем добавить те же самые эфирные масла, гвоздика, куркума, плюс еще в эфирном варианте. И можно тоже добавить тот же самый имбирь. И есть вот эту в течение дня. Гвоздика, она вообще шикарно работает тоже с кашлем. Я заметила, вот именно сухая гвоздика. И вот тут еще, понимаете, добавлена брусника, витамин С. Брусника, можно клюкву, кстати, добавить. А те ягоды, которые у нас растут в наших лесах, и есть вот эту смесь, я беру все на глаз, я вам так не скажу, у меня вот такая вот мисочка есть, я насыпаю ягод много, кладу, ну, наверное, 2 чайные ложки меда и обильно вот куркуму, и все. У меня, кстати, ребенок очень тоже, вот, мы в 4 года я уже давала. Ну, конечно, я себе более концентрированно делаю, то есть я, например, если у меня горло, кашель, да, есть, или горло болит, я себе больше специй добавляю, эфирные масла добавляю, а дочке я все-таки эфирные масла не особо даю внутрь, потому что ей еще нет 6 лет. Конечно же, мы делаем холодную ингаляцию. Что значит холодная ингаляция? Мы дышим с ладони или мы запускаем диффузор. Есть мои коллеги, которые круглосуточно включают диффузор. Мне нравится такой вариант, но многие говорят, что следует, наверное, все-таки, ну, не наверное следует, вот он поработал, например, минут 30-40, поработал, выключить его. И, конечно же, мы пьем воду, мы пьем жидкость в течение дня, потому что эфирные масла, они заходят в клетку, они работают в клетке, потому что у клеточки жирорастворимая мембрана, поэтому эфирные масла могут проходить через эту мембрану, потому что они сами жирорастворимы. Работают, убивают, да, все вот эти вирусы, бактерии, и нужно их быстрее вывести. То есть они отработали, и чтобы они с жидкостью выходили из организма, поэтому очень важно пить. Все-таки очень много домыслов ходит про эфирные масла, но давайте все-таки посмотрим правде в глаза, что же говорит сама компания doTERRA, которая производит вот эти чистые, безопасные масла, которые можно применять внутрь. Не каждая компания заявляет об этом. А мы заявляем, потому что наши масла чистые и имеют очень высокий стандарт качества CPTG, который прописан на каждой бутылочке. И
Я всегда об этом говорю и подчеркиваю, может быть, не в каждом видео, что я говорю только про эфирные масла доTERRA, про другие масла я не отвечаю. И не советую использовать их теми методами, которые сегодня вам проговариваю. Потому что вы можете нанести, не дай бог, себе ущерб для организма, какую-нибудь вызвать аллергическую реакцию и раздражение. Сама компания доTERRA говорит о том, что эфирные масла можно использовать каждый день. Не нужно делать никакого перерыва, как многие ароматерапевты советуют. Там 21 день попил эфирное масло лимона с водой, все, потом надо делать перерыв. Нет, компания доTERRA таких заявлений не делает. Эфирные масла внутрь можно после 6 лет, и использовать, там, и включать диффузор можно постоянно. Это ни в коем случае не вредит вашему здоровью, а наоборот идет во благо. А все, что вы слышите от остальных людей, это только домыслы, и каждый что-то хочет свое уникальное внести. Конечно же, вот что такое чистое эфирное масло? Это выжимка самого растения, эфира растения. А мы же ходим в лес, нам же не говорят, что полчаса в лесу, потом нельзя туда, надо выйти. Еще маленькое дополнение, оно очень значимое. Если человеку совсем плохо, он задыхается в этом кашле, тем более, если ребенок, который еще не может четко сказать о своих ощущениях, и он сам паникует, мама паникует, и вызывайте доктора, обязательно вызывайте доктора. Но вы в этот момент, пока ждете доктора, не дай бог скорую, вы можете дать эфирное масло, подышать ладони и помочь этим самым ребеночку успокоиться, и глядишь, и вот эти спазмы все снимутся. Ну, а чтобы не бездействовать, нужно обязательно предпринять меры. И я всегда говорю, когда человек заболевает, используйте натуральные методы, но обязательно под наблюдением того человека, того специалиста, которому вы доверяете, что пусть там доктор придет, послушает, нет ли ничего лишнего. Пусть, конечно же, я говорю о таких крайних проявлениях, когда необходимо будет вызвать скорую, но кстати, по поводу всяких ингаляторов забыла сказать. Эфирные масла мы в ингалятор ни в коем случае не капаем. Конечно, там в инструкции написано, но мы туда не используем. И, кстати, те же увлажнители, которые продаются в магазинах, там тоже написано никакие эфирные масла, ничего не капать. Для этого у нас есть специальный увлажнитель, специальные диффузоры от доTERRA, куда вы можете использовать масла, там специальная и конструкция, специальные материалы использованы. И когда сухой кашель, конечно же, обязательно нужно увлажнять, нужно проветривать комнату. Я, наверное, на этом буду заканчивать. Это у нас первая часть. Вторая часть выйдет чуть позже, чтобы видео не получилось там на 30-40 минут. Всего хороших встреч. Пока-пока.